Ну, я не комментирую, я просто рассказываю факты. Дальше, следующее. Вчера вечером после школы номер 4, третья комиссия, начала сдаваться опять же комиссия с белочки. Это четвертая комиссия. Когда открыли документы этой комиссии, я сказал, помните в начале выступления о том, что документы хранились целую ночь в мясской выборчей комиссии. Документы хранились в ящиках, обычных ящики такой практически размер, как с под масла, вот такой бумажные ящики. Сверху запечатаны скотчи. Не вот так вот они запечатаны, просто полоска скотча сверху. Это я лично видел, когда это все открывалось. Вот этот скотч снимает, открывает ящик, а там оказывается бюллетени все, лежат там, То есть они не упакованы, как они должны были быть упакованы. То есть прямо лежат в резиночками сколоты, трубочку скручены, резиночками сколоты. Ну, как тоже начал узнавать, почему же так? Члены комиссии сказали, что, извините, но у нас просто... Нам не дала, миска выборчая комиссия, нам не дала упаковочного материала. То есть, что нам дали, то мы упаковали. Но опять же, подтверждает тот факт, что целую ночь в таком состоянии эти коробки лежали в комиссии. Вчера просчитали, они начали ж, э, сверять эти все протоколы по всем пяти э, бюллетеням. Начинали с Черкасской, депутатов Черкасской областной раду. Вот. Тоже. Когда начали смотреть бюлетни, опять, опять где-то нету подписи член комиссии, опять номер комиссии стоит неправильно. Как сказали там один член комиссии, ну почерк плохой у него, невозможно разобрать. Человек пишет, как он может. Ну, это не устраивает, не то, что не устраивает, ну, члены комиссии мирской, это неправильно. Тут Совсем другая цифра, значит, номер дельницы уже не совпадает, значит, бюллетень недействительный. То есть, по чуть-чуть подкладывали они. То есть, изменился протокол, был переписан. Но без 15 два ночи, это с вчерашнего дня на сегодняшний, поступило предложение от членов Дельничной выборочной комиссии с Белочки прекратить по счету голосов, потому как Глава комиссия, это там Мацинская Анжела Анатольевна, комиссия. Стало плохо, вызвали скорую, накололи ее уколами, потому что выскочило давление очень высокое. То есть комиссия решила прокатить, пока прощу голосов, отложить это на утро, хоть чуть-чуть физически отдохнуть, дать членам комиссии. Вот я извиняюсь, я выключу сейчас. Значит, отложили они э, просмотр этих билетей на сегодня на утро, на пол девятого утра. И вот сегодня пол 9 утра собрались. Да, еще я тоже был лично присутствовал вчера при просмотре этих бюллетеней. Пошел в комиссию, сел, смотрит там кандидаты в депутаты, там были от разных партий, э, представители партийных организаций. То есть все это смотрят, стол стоит, сидят два члена комиссии, Миской, два члена комиссии Дельничной, над ними стоят эти кандидаты, и все э, стоят и э, смотрят эти просчет бюллетеней. Если что-то кто-то там находит, сразу пальчиком, вот смотрите, вот тут неправильно. Раз, да, действительно, отложили, отложили, отложили. Вот так считает бюллетень комиссия, наша миска. Прием документов еще тоже меня поразило, прием документа ведется прямо в коридоре. То есть через этот коридор ходят люди, выходят с комиссии, заходят. Не знаю, но по тем временам, я уже не первый год в этих выборах тоже, я знаю, если денежная комиссия прислала документы, заходит на территорию комиссии, которая принимает, ключик закрыли за ними, все. Пока комиссия не сдалась, никто никуда не ходит. Тут Спокойно люди выходят, заходят. Ну, это такой факт. Да. Значит, сегодня утром начали они смотреть бюллетени на Мискову. Ну, почему-то начали э, просматривать бюллетени с кандидата на Мискову э, Виктора Владимировича Николина. Посмотрели, ну, я сам свидетелем не был, там есть представитель от нашей партии, стоящей в Украины. Плюс был доверенное лицо Василия Васильевича Коломийца. С их слов я говорю то, что они мне сказали. Просчитывалось просто. Считалось. Раз, два, три, четыре, пять. Ну, все просчитали, все нормально. Сошлось. Вроде бы. Там два или три бюллетня. Оказалось, опять же, нет подписи там, или дельницы не совпадают. 23.00 было написано. Потом начинаю смотреть документы, бюллетни Василия Васильевича Коломица. Тут уже буквально не так раз, два, три. А берут каждый бюллетень, если какая-то помарочка там или что, сразу буквально четыре человека просто. Ну, могу можно сказать, как мне сказали, было просмотр этих бюллетней прямо под лупу. Вдруг да что-то там не то написано. Ну, такое просмотр. Ну, цифра всего э, по, по коломийцу, по-моему, 45 человек. Или всего, не, по-моему, всего из всех просмотренных 45 человек. Ну, то есть за вот эти вот комиссии, которые э, просмотрены были за это время... Минской выборчей комиссии, я сказал, первая цифра была плюс 98, она уменьшается, уменьшается, уменьшается. Сейчас дошла, как вроде посчитали, специалисты, которые уже стало вроде бы плюс 19 всего у все. Вот. Еще, но ну, это такие факты, которые я вам говорю, как, как они были, и то, что я знаю, и то, что я лично видел, то, что я лично видел, я так и говорю, что я лично видел. Факт еще один, который состоялся сегодня. То есть по ситуации с комиссией номер 5 мисс конкомовской была подана позовная заява от комиссии Василия Васильевича о том, что, ну, во-первых, было нарушено законодательство по выборам части той, что комиссия. Минская выборчая комиссия не имела права просчитывать бюллетни, пока не будут приняты все документы абсолютно от всех комиссий. А тут вчера даже э, на одном крае стола э, принимаются бюллетни 4 школы, а на другой начинают принимать бюллетни детского садика «Белочка». Такой факт тоже и был вчера. Так вот, сегодня в 8.15 было первое заседание суда окружного Черкасского по факту именно по, 4, по мисс Ваконкому по комиссии номер 5 за эти 405 билетней, которые стали недействительными из 932. На полдевятого вечера отложено это заседание. Не знаю, как оно там закончится, но факт такой есть. И вот у нас получается такая ситуация, что Лично я, мое мнение, как гражданина города Канева, мне кажется, все это неправильно. В каком смысле? Все решается как однобоко как-то. Если уже подходить в этом плане ко всем одинаково, значит, все эти требования должны быть рассматриваны ко всем координатам одинаково. А тут, ну, лично я увидел, что все это однобоко. Ну вот это вот такая ситуация, которую я видел, которую знаю на теперешнее время. Сейчас, опять же, когда вы жили из э, выборчей комиссии Миской, дошла очередь даже до мажоритарщиков в Раду, то этих людей уже не считают. Их просто уже пакуют, те бюллетени, которые есть, проверяют с ну то есть с протоколами, Просто пакуют, уже никто их не считает. Или уже не времени не считать. Или уже не нужно это считать. Я тоже не понимаю этого. Ну вот это все, что я хотел сказать. Если вдруг ко мне есть вопросы, я отвечу то, что я знаю. Для полной информации слово имеет Тамильева Лариса Николаевна. Володимир Иванович рассказал вам факты, а я теперь вам попробую остановиться на этих фактах с точки зрения этого закона. Теж постараюсь не коментувати, хоча я страшенно обурена діями Канівської міської виборчої комісії, зокрема кожним його членом, і, зокрема, багатьма представниками різних політичних партій, які знаходяться там, які бачать, що відбуваються порушення, грубі порушення закону про вибори конституції, яка дає нам і забезпечує і гарантує рівні права абсолютно всіх. Незалежно від росту, від кривизни ніг, від кольору очей і так далі. і так далі. Ми абсолютно всі рівні перед цим законом. Розумієте? Тому хочу сказати наступне: саме на період виборів, Канівська міська виборча комісія всі її члени стають посадовими особами, фактично державними службовцями, тому що цей закон зобов'язує їх. І покладає на них функцію забезпечення підготовки та проведення виборів до відповідної ради. Друге, що немаловажно в цій ситуації, всі дільничні комісії, ви знаєте, що в принципі, раніше по закону було дано тримісячний термін на підготовку до виборів. Даний закон вступив в силу, і цей проект був підготовлений партією регіонів, і термін цей скоротився до місяця. Зрозуміло ж, величезний об'єм. Зрозуміло, що кожний член комісії несе ту ж саму відповідальність, але сил потрібно для нього і концентрації уваги набагато більше. Але самі попросилися туди, тому виконуйте, будь ласка, цей закон. Так, от наступне: ця комісія надає право в організаційну методичну технічну допомогу дільничним виборчим комісіям у частині їх діяльності, що стосується виборів депутатів міської ради, організовує навчання членів цих комісій з питань організації виборчого процесу. Аналізуючи ті факти, які говорив Володимир Іванович, і про які ми знаємо, і, можливо, і ви знаєте, про те, що члени дільничних комісій не проставляли ні номери дільниць, ні підписи. Це говорить про те, що методична допомога була надана недостатньо. За різними фактами, ми знаємо, що деякі голови комісій були обурені е, взагалі спілкуванням з Канівською виборчою комісією, які їх просто посилали. Самі виковикарабкуйтесь. Я утримуюсь від коментаря щодо компетентності членів цієї комісії. Вони зобов'язані були брати. Якщо не знають, не треба нікуди йти за консультацією. Відкрий ну, потрібну сторінку, потрібну статтю і прочитай. І, або застав того члена дівчиної комісії прочитати. Цього зроблено не було. Але пункт 26... П'ятої частини статті 25 про повноваження членів дільничної комісії говорить, що комісія ця здійснює в межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці контроль за додержанням та однаковим застосуванням законодавства про місцеві вибори. Однакове застосування наразі ми бачимо абсолютно іншу ситуацію. Все, що стосується інших кандидатів, крім діючого міського голови, і тут я повертаюся до тієї ситуації, яка була раніше. Згадайте. Диетчевскую голову зарегистрировали кандидатом только 24 июня.